Здравствуйте, друзья и все, кто смотрит этот ролик. С вами я, Лара Володина. И вот наши новости. Я хочу поблагодарить всех, кто откликнулся и помог накормить наших хвостиков. Все они настрадались от жестокого отношения. Все знают, что такое голод. И некоторые прилетевшие еще долго не могут привыкнуть, что еда будет каждый день и досыта. Мы смогли и оплатить часть операций по стерилизации. Не всех, конечно, но частично смогли. Это очень важная часть нашей жизни. Нельзя допускать рождения щенков. Нам бы найти семьи тем, кого уже спасли и вывезли из Якутска. Сегодня пришли очередные страшные кадры из Якутска. Волонтер случайно увидела вот этого мальчика. Собака пыталась встать и не могла. То ли отравление, то ли еще что. Отравление собак – обычное дело в этом холодном и жестоком городе. Собаку отравили, что ли, слюни у нее текут, как отравленная. Что делать? Понятно, Лара бы забрала, но как вот я не знаю, что делать. Пока решался вопрос оказания помощи Канту, так назвали бедолагу, его подруга крутилась вокруг волонтера. Зоська подталкивала волонтера к своему другу, прося помочь Канту. А когда Канта погрузили в машину и повезли, Зося долго смотрела вслед. В машине Кант пришел в себя, начал вилять хвостом. Волонтеры поняли, что это не отравление, что это было нужно выяснять. Пока Кант находится на передержке, у него хороший спокойный характер и отличный аппетит. А вот Зосю поехали искать. Сразу не нашли, только на второй день. Когда Зося увидела знакомого волонтера, счастью ее не было предела. Она полетела навстречу и всем своим видом просила: «Заберите, заберите и меня тоже». И с такой радостью она запрыгнула в машину и с радостью встретилась с Кантом. Встреча была удивительной. Они прыгали и радовались до слез. Да, друзья, эта парочка сейчас на платной передержке. Оплачено всего 5 дней, и я очень надеюсь на вашу помощь. Посмотрите, друзья, на эту крошку. Днем ею играют дети в какой-то из квартир подъезда. Тискают и таскают. А вот на ночь, когда, видимо, приходят родители, малышка выбрасывается в подъезд и жалобно там плачет всю ночь. Злых, злобных людей там много, мы это знаем. Выйдут, ударят, пнут и выкинут на улицу. И так продолжается целую неделю. Это девочка. Назовем ее Фокси, ведь она правда похожа на лисичку. Надо же спасти девчушку. Она не виновата, что родилась в этом жестоком мире. Она совсем кроха. Она весит меньше килограмма.
И еще один бедолага. Видно, что был домашним. Норт назвали мы его осенью, когда увидели первый раз. Скитается по дачам, пытается зайти. Отовсюду гоним, и в глазах его беспросветная тоска. Очень умный, очень красивый парень, но в таком ужасном состоянии. Тоже очень хочется его спасти. Вы поможете, друзья, спасти этих хвостиков, дать им шанс на другую, нормальную жизнь. Мне нужна ваша поддержка, мне нужна ваша помощь. Давайте спасать вместе. Я не могу смириться с тем, что умные, красивые, добротные собаки, бывшие домашние, выкинутые и уже ненужные, должны погибнуть. Сколько таких погибло в прошлой зимой, в морозы. Не оставляет меня эта мысль. Так хочется спасти по максимуму. Я очень прошу вашей помощи. Без вас я не справлюсь.